Привет вам, друзья! Сегодня с вами Снежок и хомячьи сказки у камина. Вы, наверное, все учитесь в школе. Иногда там могут происходить и всякие истории. Это одна из них. Да что я еще не знаю о динозаврах? Сейчас начнется этот урок. Спрячусь-ка я пока здесь. Ой, где я очутился? Что со мной произошло? Почему я в джунглях, а не в школе? О, что это? Мамочки, я боюсь! Помогите! О, ужас! Я в ловушке! Кто ее здесь поставил? Ну вот и мой обед. Сейчас я тебя зажарю и съем. Нет, не надо меня есть! Я невкусный! Я не хочу быть твоим обедом! Помогите! Не ешь меня! Ой, я же в школе. Это был сон. Уже и уроки закончились. Надо идти домой. А страшно. Вот так, ребятишки. Такая история произошла с хомячком. Не спите на уроках, а то всякое бывает. Смотрите хомячьи сказки у камина и подписывайтесь на канал Мистер Сосискин.